Ви ну вітання, шановні глядачі в ефірі телеканалу Круг, програма Гість в студію. Студія я, я ведуча Катерина Болочова. Сьогодні у нас у гостях Ігор Сафін, директор дочірнього підприємства Вішипс в Україні, капітан дальнього плавання, кандидат технічних наук професор кафедри управління судном Одеської національної морської академії. Добрий, Добрий день. Хотілося б сьогодні з вами, як справжнім фахівцем, як в галузі освіти, так і в галузі, що немаловажна праці влаштування моряків, поговорити на тему кар'єри моряка в нашому місті та в Україні взагалі. І про морську освіту. Які сьогодні перспективи у тих, хто для себе обрав все ж таки професію моряка? І зовсім нещодавно пролунав останній дзвоник. Багато хто. Як мені здається, ще з дітей зараз вже має замислитися над тим, куди йти вчитися. Як ви вважаєте, куди потрібно піти вчитися і що ви порадите їм? Ну, насколько я знаю, выпускники школ сейчас подают документы, будут подавать в несколько вузов в зависимости от результатов независимого тестирования. Но я, конечно, как моряк, как капитан, конечно, бы рекомендовал поступать в морские учебные заведения. Почему? Дело в том, что, глядя на нашу безработицу сегодня, все-таки море – это Та сфера, где сегодня востребованы моряки. Если мы посмотрим на мировой рынок труда, то сегодня нехватка в офицерах. Порядка 30 тысяч. Можно только посмотреть, какая ниша является незаполненной. И все-таки морское образование у нас в стране и в Одессе нам удалось после развала Советского Союза, после развала ЧМП сохранить не только сохранить морское образование, но и преувеличить его. Поэтому качество образования очень ценится на мировом рынке. И вот глядя на распределение курсантов тех же вот, морской э, академии. Я вижу, что практически все ребята уже после 4 а после 6 шестого курса тем более, они уже определены в морские компании, где они проходили практику, и они имеют гарантированное трудоустройство. Какие пропозиции сегодня пропонует световой рынок праці щодо працевлаштування моряков? Ну, я уже говорил, что так как существует ниша, нехватка 30 тысяч офицеров, на мировом рынке труда, конечно, эту э, нишу стараются заполнить. И я скажу, что э, конечно, есть много национальностей, которые действительно э, работают на этом рынке труда, но все-таки э, в данном периоде, э, я думаю, в ближайшие лет 20-30 безработица украинским э, морякам не грозит. Потому что сегодня, если посмотреть статистику количества моряков, то плавающих моряков в Украине порядка 70 тысяч. Из них где-то офицеров 1030-35. Поэтому считайте, если еще столько же офицеров Украина будет поставлять на мировой рынок, и глядя на то, что все-таки тенденция роста флота есть, есть новый флот, и в Китае, и в Корее очень много новостроев, то, в принципе, без работы квалифицированные моряки не останутся. Ігор Вікторовичу, а на що сьогодні може розраховувати молода людина, яка все ж таки для себе обрала професію моряка. А наскільки високі зарплатні сьогодні у моряків, наскільки це важка робота і наскільки вона романтична? Ну, ви знаєте, романтика романтика, но зараз робота на флоті – це дійсно дуже важкий кусок хліба. Це не тільки важкий, що ця робота може бути 24 часа в сутки, Це, звісно, і лишення, і замкнутне пространство, и пересечение. временних временных. сов и э, большие деньги просто так не платятся но я могу сказать даже начиная с курсантской скамистской детской программы э, курсант уже на практике зарабатывает получает зарплату от 425 долларов и до 1000 у нас поэтому э, даже ребята которые из малоимущих семей они могут уже побывал на практике, уже сами оплачивать свою контрактную учебу. И после выпуска уже, как мы говорим, junior officer, это или третий помощник, или четвертый механик, зарплата порядка 3000 долларов и выше. Ну, там уже у капитана мы не будем смотреть, 8 тысяч, 10, 12, это уже второй вопрос. Но те ребята, которые хотят начать свою жизнь, и все-таки нужно содержать быть, молодую семью, надо иметь жилище, там, машину, то, в принципе, работа на флоте позволяет как раз вот э, с начала жизни все-таки получить те материальные блага, которые потом э, могут, помогут безбедно жить в семье и, конечно, наверное, помогать своим родителям. А если человек сейчас имеет такую возможность отримати другу высшую освіту и желает работать на флоте, что и делать? А, ну, у меня есть уже десятки случаев, когда приходят люди с, может быть, двумя высшими образованиями. Это может быть техническое, гуманитарное. И э -э Образование не позволяет трудоустроить их в офицерских должностях, и получается, что человек, получив уже высшее одно или второе образование, приходится начинать все сначала матросом или уборщиком. Потом ребята поступают, у кого есть техническое образование в колледже технического флота или в морскую академию, там на третий, на второй, на третий курс в зависимости от тех предметов, что они проходили в технических вузах, и уже, я знаю, вырастают там и до капитанов, старших механиков. Поэтому есть перспектива роста роста для э, тех, кто, конечно, уже имеет э, высшее образование. Но если вот говорить, как у нас очень любящие родители есть, они любят что, хотят, чтобы ребенку дать сразу все. Вот сразу, чтобы получил два образования, одно из них, конечно, юридическое. Угу. Э, но как правило, вот я по своему опыту знаю, что кто э, есть у меня знакомые, кто учится сразу в двух вузах или на двух факультетах, практически не учится ни на каком. Это э, результат. Значит, я считаю, что нужно получить Спеціальність Вот якщо це мореходка, то это механік, судоводитель, електромеханік. А якщо хочете второе образування, то я би посетував, звісно, ін'яс яз, англійський язик. Підприємство, яке ви очоліте компанії Вішипс в Україні, напевно, співпрацює з учбовими закладами, які надають освіту професіям моряка. Яким саме чином? І ті студенти, які сьогодні навчаються в Одеській національній морській академії, напевно, вони вже можуть розраховувати на вашу підтримку. Ну э, дело в том, что э, морская специальность имеет свою специфику, поэтому э, выпускник э, как мы говорим, получает два диплома. Один в образовании, второй учебный э, рабочий диплом или э, сертификатов компетенции, который дает право выпускнику занимать должность вахтенного офицера. Для того чтобы, согласно э, конвенции по э, дипломированию моряков международной, Курсант помимо учебы должен еще выплатить плавательский ценз. Это 12 месяцев для того, чтобы он имел право уже получить лицензию вахтенного помощника. И вот э, здесь как раз становится проблема, что не все компании в Одессе э, крюинговые или судовладельцы предоставляют практику курсантам в том объеме, чтобы они уже по окончанию учебного, морского учебного заведения получали вот этот рабочий диплом. В компании Вишипс, может быть, это так и звучит наивно, но мы даже предоставляем больше практики, чем мы можем трудоустроить э, курсантов. И э, философия компании Вишипс, что мы э, готовим кадры не только для себя но и мы готовим для морской индустрии которая конечно испытывает сейчас нехватку в квалифицированных офицерских кадрах вот в 2011 году через кадетскую программу компании вишиф прошло 521 курсант это не только морская академия это и колледжи мы сотрудничаем даже и с херсоном и с севастополем в зависимости когда есть кадетские места и более 100 бывших кадетов, у нас уже статистика последние три года, более 100, те, которые прошли у нас практику, уже возвращаются в компанию, на те суда, где они проходили практику, в должностях младших офицеров, это третий помощник, четвертый механик, и даже у нас есть кадетская программа такой редкой специальности, как электромеханик. Поэтому мы имеем результат, и я думаю, что, глядя на тенденцию, все-таки мы будем развивать. Тобто є певна програма, кадетська програма на рік. Так, Да, поточний да. Є, є кадетська програма і, вот я скажу, глядя на ту тенденцію увеличения флота, у нас в тому що... что... На начало года у нас было более 3000 рабочих мест и для кадетов более 200. Сейчас я так вижу тенденцию увеличения за год плюс 10-20%. Поэтому если мы пропустили через себя 521 кадета в прошлом году, то я думаю, что в этом году количество будет более 600. Ну и конечно... Поступают новые модерновые суда, это и балкеры, это и наливной флот. Сейчас очень идет в Вишипсе очень бурное развитие в офшорной индустрии тоже нужны такие узкоспециализированные кадры. И как раз вот наши кадеты, наши специалисты находят работу, действительно достойную работу. И кадетская программа это то, без чего не может существовать дальнейший карьерный рост офицеров. Поэтому мы со всех сторон будем поддерживать. И, конечно, плюс спонсорство морским учебным заведениям, которые являются кузницей кадров для нас. Людина, яка буде працювати на судні, вона працюватиме в інтернаціональному середовищі, і дуже да. немаловажно знати англійську мову. В якому стані знання англійської мови у людей, які приходять до вас працевлаштовуватися, і чи допомагаєте ви їм якимось чином? Я скажу так, что мы этот чемодан без ручки, английский язык, несем еще эту проблему с времен Советского Союза и ЧМП Бласка. Поэтому э, есть хорошие э, ребята со знанием, хорошим знанием языка, но э, эта проблема глобальная, потому что если э, тот же курсант поступает в мореходку и приезжает с какой-нибудь деревни, там где действительно не было преподавателя или не было курса в языка, языке, но э, ему приходится э, самому наверстывать упущенное. Конечно, те программы, которые существуют, учебные планы в морских учебных заведениях, это полторы пары в неделю это недостаточно. Английский язык нужно заниматься каждый день. 2-3 года упорной работы каждый день. Поэтому вот на прошлой неделе был наблюдательный совет mm -hmm. Морской Академии. Я как раз высказал свою мысль, что все-таки планы, которые еще существовали при Советском Союзе, уже нужно учебные планы их переделывать под э, те мировые тенденции и все-таки. Может быть, даже уже специальные предметы нужно читать на английском языке, потому что, как это опыт, те же филиппины, индусы, они готовят офицеров таким образом. Поэтому, если есть пробелы в английском языке, но ну, у нас есть еще неплохие курсы, те же чкаловские, которые находятся в Одессе и пользуются популярностью, хорошей репутацией. Поэтому дополнительные занятия английским языком никогда не повредят, потому что язык нельзя тоже выучить и вот знать его всю жизнь. Это как спорт. Не потренировался, не пообщался, значит забыл. Тобто ви підняли це питання на рівні влади, управління освіти? Так, да, я считаю, что этот вопрос должен решаться, потому что морская индустрия, морське образование имеет свою специфику. Я понимаю, може может быть выпускнику там, сельхоза или може э, может быть не так он нужен. Хотя сегодня, глядя на той ринок труда и для других специальностей, английский язык и иностранный язык нужен, но в морской индустрии э, будут быть Класним і вистріблюваним спеціалістам знання ізика це совершенно невозможно. Я впевнена у тому, що багато хто з наших глядачів, особливо чоловіків, зараз подивившись нашу програму, забажає піти піти в рейс, як кажуть з чого все почати? Я думаю, що треба все таки здати тести. тесты независимое тестирование и поступить, наверное, в Одесскую морскую национальную академию. Я вот тоже считаю, что все-таки тест по физике должен быть совместно с математикой, потому что без знания физики, конечно, овладеть техническими специальностями и теми специальностями морскими, которые базируются на физике и математике, невозможно. Конечно, пройдя уже тестирование, можно подавать документы в морскую академию, а может и в колледж, кому что нравится, для того, чтобы начинать как-то свою морскую карьеру. Ну и, конечно, учиться. А если прийти до вас в компанию Вишипс? У нас существует учебный центр, подготовка, предрейсовая подготовка, это и Бриштим, это много курсов, которые мы проводим, включая и превентивные меры по борьбе с пиратством, но это уже приходят специалисты. Я могу сказать, что даже курсант уже после первого курса, второго, мы уже рассматриваем как специалиста, и нужно сдать тесты, потому что для курсантов это два теста, это английский язык и по специальности, если ребенок учится хорошо, это все мы смотрим, чтобы балл зачетки был средний балл 4 и выше, то э, эти тесты он может пройти, и дальше мы уже берем его в свои руки, даем ему э, плав практику, он набирает сенс. и после двух-трех практик он уже при э, условии э, промоушен и хороших характеристик, а это, как правило, в 99% да, э, ребенок становится э, уже полноправным офицером после выпуска. есть ваша компания робочий несок у борьбы с пиратством? А каким самым чином? Ну... Дело в том, что пиратство ⁇ это такая проблема, она глобальная, она не только касается мирового сообщества, а если мы знаем, что Украина занимает четвертое место в мире по экспорту моряков на суда под иностранными флагами, как раз эта проблема нас касается в первую очередь. И для того, чтобы моряк любой специальности, должности был готов. Конечно, есть предрейсовые курсы, предрейсовая подготовка, где ему теоретически объясняют, что, какие бывают превентивные меры. Потому что бороться с пиратством не может экипаж гражданского судна. Бороться с пиратством это на уровне... Государств или военно-морских сил, ООН, здесь только могут быть превентивные меры и, конечно, психологическая подготовка, потому что все-таки Аденским заливом следует очень много судов, но пиратство существует не только в Аденском заливе или в Индийском океане, есть тоже различные виды пиратства. других районах мирового океана. Поэтому мы проводим такие тренинги, можно сказать. Также в этом году был проведен практический семинар с Шипин-центр э, НАТО, когда э, офицеры НАТО приезжали и проводили практические занятия. Были приглашены более 130... Участников это как раз были преподаватели морских учебных заведений, представители ВМФ, крюинга, те как раз кто непосредственно сталкивается с этой проблемой. Поэтому мы будем развивать такие тренинги для того, чтобы моряки были готовы, знали какие существуют превентивные меры и конечно при встрече с пиратами могли предпринять адекватные действия для того, чтобы и не попасть в плен или избежать захвата судна. Наша программа, на жаль, добегает конца. Может быть, вы достаточный доик несколько порад тем, кто хочет стать моряком. Ну, те, кто сегодня, может быть, еще колеблется идти в мореходку или нет, я считаю, что надо сделать правильный выбор и получить специальность. Если бы я вот начал свою жизнь сначала, я бы, конечно, поступил в Морскую академию. Если кто-то потом смотрит, что нужно менять специальность, может быть, всю жизнь не плавать, то уже можно на базе на базе образования Морской академии плавательской специальности, уже получить второе образование для того, чтобы можно было найти работу на берегу. Ну а тем, кто решил, уже из ребят, потому что я знаю некоторые вот мои знакомые дети решили поступать в мореходку, то я им желаю удачно сдать тесты, поступить на бюджет. Ну и, конечно, при условии... Хороших, хороших знань. ми з удовольствиям візьмемо їх на практику і далі продвінім до тих висот, кар'єри висот, які вони живе десь на флоті. Ми вам дякуємо за участь в ефірі. Шановні ви дивилися програму гістуді. Сьогодні гостем студії був Ігор Сафін, директор дочірнього підприємства Вішипс в Україні, кандидат технічних наук, професор кафедри управління судном Одеської національної морської академії. Дякуємо за увагу! Хай щастить і робіть правильний вибір.